Всем привет! Это видео распаковка Samsung PetCare Edition Canister VC7100. В попытках показать вам упаковку я сделаю так, а в дальнейшем... А теперь покажу ее. Вот так выглядит эта коробка. Мне ее открыли, когда доставили, для того, чтобы показать, что это там не пустая коробка с кирпичами. Ну, в общем, да, пылесос. Это у нас идет труба. Наверное, стоит это убрать. Смотрите, здесь еще батарейки в комплекте. Интересно, куда же их вставить? Хотя у меня есть все-таки подозрение, что это батарейки для того, чтобы вставить их в эту часть пылесоса и, соответственно, удаленно им управлять. Да, это как пульт. Соответственно, пылесос без провода внутри идет, а именно труба. А это дистанционное управление. Но сюда вставляются батарейки, и таким образом он включается. Короче, батарейки у нас в комплекте какие-то Bexel. Я о них впервые слышу, ну, короче, пусть будет, раз положили. Так, смотрите, оно идет у нас обычной трубой. Внутри спрятана щетка. Ух ты, я такое тоже впервые вижу. То есть она выставляется таким образом, а потом еще и тянется, выдвигается так, то есть чтобы какую-то пыль собирать или еще что-то. То есть здесь можно дощелкать до конца, ну и можно назад, соответственно, благодаря вот такому движению задвинуть. Здесь на защелке, то есть просто отщелкивается эта труба и ставится. Выдвигаем до самого конца и просто надеваем. Вот, видите, здесь регулятор. То есть оно вынимается и вставляется. Уже понял. Хорошо. Готово. С этой ручкой разобрались. Так, здесь еще что-то написано. Вставляется оно в пылесос. Ну вот так. Просто вставится. Судя по всему, это обычная базовая щетка, которая будет использоваться в принципе в обиходе. Это для паркета. А этот режим для ковра. Итак, для паркета. Здесь идут какие-то резиновые защелочки. Точнее, даже не знаю. Силикон, не резина. Щетки тоже силикон. Он тоже, судя по всему, выдвижной. Сейчас посмотрим. Нет, выдвигается только крайние, по краям. Так что с этим я уже разобрался. Здесь он вставляется. Так, кнопочка здесь, если что. Соответственно, для отщелкивания. А тут еще есть дополнительные колесики. Удивительно, еще колеса в пылесосе. Тут еще гофрированная труба внутри, но ее плохо видно. Ну, видно. Тут легко ходит. То есть нету какого-то другого варианта вращения. Пойдет. Так, это какая-то специальная щетка. Я, честно, не предполагаю пока для чего она. Думаю, в документации будет интересно узнать. И, скорее всего, они там написали. Как раз PetCare Edition. Ну, видимо, для того, чтобы шерсть всякую собирать. Думаю, у них на сайте это больше указано. Информации. Так, это, судя по всему, мини PetCare Edition. Мини-щетка для ухода за животными. Здесь тоже идут такие странный силиконовый собиратель. Да, здесь именно какой-то силикон, который будет по факту хвататься за шерсть и затягивать. Ну, ясненько. Итак, вот так оно выглядит. Неплохо. Здесь еще такая тугая щетка. Надеюсь, она не слезет. Вот, ходит так. Это у нас что? Так, это минимально, а это, судя по всему, максимально. То есть здесь указано даже. Если приближу, будет, думаю, видно. Мин и макс написано. То есть регулировка идет какая-то. Сейчас посмотрим. Я повращаю, как оно здесь видно. А внешне оно никак не видно. Ну, в общем, ладно. Думаю, что-то оно там явно меняет, если это сделать. Итак, тут есть руководство пользователя, в котором явно будет больше описано, чем то, что я сейчас пытаюсь объяснить. В общем, думаю, оно будет полезным. Гарантия от Samsung, которую явно никто не подписывал, потому что это продавала розетка. Так, труба. Алюминиевая труба. Она очень легкая, если честно.
Так. Соответственно, нажимается на кнопочку и выдвигается. Отпускается, и оно фиксируется. Ну вот, соответственно, вся труба. Вот механизм, благодаря которому одевается любая из насадок. Сейчас проверим на мини-подкер, если она получится. Мини-подкер, походу, одевается так, чисто без защелок. Так вот берется труба, одевается и все, зафиксировано. То есть оделась, снялась, готово. Так вот внешний вид самого пылесоса. Сюда вставляется наша труба. Вот он, контейнер. Ух ты! Это оно ходуном так ходит? Прикольно. Это здесь механизм специальный, чтобы он лучше двигался. Как я прочитал на сайте. Так, смотрим. Что здесь еще? Здесь тоже колесико ходит, видите? Крутится, как я его покажу. Ну, ручка здесь такая. Сейчас посмотрим на деле, как он ездит. Он очень маленький, сам пылесос, честно говоря. И ездит, честно говоря, очень прикольно. Компактный пылесос, для дома будет удобно. Итак, чтобы снять этот контейнер, вам понадобится все-таки какое-то усилие взяться за него. Здесь взяться, отщелкнуть. Здесь защелки в самом верху пылесоса. То есть мы беремся вот так вот одной рукой, второй за контейнер и отщелкиваем. Соответственно, защелки сняты. Поздравляю, можно дальше снимать контейнер. Чтобы снять контейнер, мы его просто поднимаем. Здесь уже все в порядке. То есть пылесос мы убрали. То есть контейнер уже у нас в руках. Чтобы его не выпустить, мусор и прочее, здесь есть ручка. Беремся за ручку. Потом вот эту штучку прокручиваем, ну, как вы видели, то есть вот так. Я его открыл. То есть контейнер мы взяли. Можно уже высыпать мусор, но благо он у меня пустой пока что. Поэтому высыпаем мусор, готово. Идет второй фильтр. Он тоже выкручивается против часовой стрелки и тоже чистится. Дошло время до еще одной вещи. Поднимаем вот так. Это, конечно, чутка больно из-за вот этой штуковины. Не знаю, как ее сделали. Вот это не для того, чтобы вы это отрезали, вам не понравилось, а для того, чтобы вы могли вот так вот взять щеточку для брезгливых. Короче, чтобы пыль не попала на руки и прочее, чтобы грязь не была у вас на руках. Это удобно, поэтому можно ее снять, почистить, кому как удобно, и вернуть обратно. Как вариант, вернуть обратно таким образом, чтобы вот та желтая штуковина пластиковая с той стороны не торчала и не мешала фильтру забирать мусор. Ну, то есть я ее переместил уже вот сюда. Пылесос ставил в розетку. Итак, чисто из любопытства, как это работает. Вот пульт. Видите, пылесос не вставлен, да. Да. Это чисто дистанционный пульт управления, и он работает. То есть мы включаем пылесос, даже не подключив трубу. Знаете, так можно людей пугать. Ну, вы уже услышали, как он шумит на максимальной громкости. Теперь я его включу на минимальной громкости. Неплохо тянет. Оно ее порвало. Это он тянет на максимальной мощности. Неплохо тянет. В принципе, эти кнопки тоже рабочие, по идее. Заодно проверим, как он тянет назад. Так. Механизм рабочий, все хорошо затянуло. Порядок. Всем спасибо за просмотр. Это была распаковка Samsung PetCare канистр VC7100. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк этому видео. Всем пока.